Кому ты не даешь покоя? Давай посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео с друзьями. Ну и, конечно же, самые стойкие, кто досмотрит видео до конца, получат приятный бонус. Итак, смотрим, какая же у вас энергетика, да, какие энергии у вас преобладают. Вот знаете, почему-то мне сейчас хочется сказать романтичный, страстный, душевный человек, но с дикой израненной душой. Вот это если коротко о вас, да? Вы человек, который привык все отстаивать в своей жизни сам, бороться сам, да? Вот вы как-то надеетесь, ну, сами на себя, ну, преимущественно, по крайней мере, да? Вы человек, который неоднократно боролся с разными проблемами, препятствиями. Вы падали и вставали. Вы выходили сухим из воды из таких ситуаций, ну, в которых, наверное, другие бы просто сдались, сложили руки, отчаялись и так далее. Но опять-таки это не про вас. Подустали вы немножечко от ваших жизненных забот, хлопот. У каждого они, ну, конечно же, не одинаковые будут, да, у каждого они будут свои. И давайте-ка сделаем как раз маленький опрос. Напишите, ребят, вот реально вы подустали вот на сегодняшний день, да? Может быть, у вас есть эмоциональное выгорание, может быть, есть апатия, депрессия, вот, ну, что-то из этих негативных таких эмоций, да? Вот напишите. Если нету, то тоже пишите, что все хорошо, бодрячком, полон энергии, полон сил и так далее. И не забывайте, мои хорошие, что чем больше комментариев, тем лучше и продвигается канал. И, конечно же, мне это очень-очень приятно. Вы человек, который ужасно любите детей. И неважно, это свои дети, это внуки, может быть, даже кто-то из вас еще хочет до сих пор иметь еще одного ребенка, да? Если у вас, допустим, даже есть дети, вы, в принципе, вы не против еще одного ребеночка, если бы, ну, так сложилась судьба, да, что вам бы послали лялечку. Вы человек, который, в общем-то, привык, вот знаете, действовать. Вы человек действий. Вот за что вы не беретесь, вы не будете сидеть, разглагольствовать, да, вот вы будете решать проблемы, вы будете, ну, либо же, если сами не можете решить, вы будете обращаться, ну, к определенным людям, в определенные службы, да, если это понадобится. Но вы человек действий, вы человек слова, то есть мужик сказал, мужик сделал. В вашей жизни было предательство, да, вот по дьяволу это обычно показано у нас либо же измена, либо же это у кого-то может проиграться, что вы был какой-то период, что обнимались рюмочкой чая. Но почему? После предательства, мои хорошие. Нет, это не потому, что вот вы такой-сякой. Это был период, когда вы просто отчаялись. Вот просто для того, чтобы забыться, отвлечься, да. Но это был, может быть, небольшой такой период. Кто-то может, конечно, сейчас в нем находиться, если у вас недавнее, допустим, расставание было. Но в большинстве своем, между прочим, мои хорошие мальчишки, вот вы все равно, как бы вас жизнь не испытывала, вы надеетесь на то, что все равно вы встретите женщину, да. У кого проигрывается вот расставание, ребят, не забываем, что это общий расклад, да, вот вы все равно надеетесь, что будет у вас женщина, будет достойная женщина и любовь с ней, да, лишь бы какая вам не нужна. В вашей жизни, в общем-то, были и романы, были разные ситуации, но это все не то. Вы можете даже мне в комментариях написать, что вы прекрасно видите, понимаете и ощущали, в общем-то, да, на себе, что одно дело, когда ты просто романишь, а другое дело, когда ты любишь человека. Поэтому вы абсолютно не отчаялись. И также, кстати, поскольку у нас туз кубков выпал, это еще может говорить о том, что кто-то из вас уже, может быть, повстречал женщину. Это будет новое совершенно знакомство ваше. Вернее, оно уже есть на сегодняшний день, да.
Но это совсем-совсем новое знакомство, но вы уже вроде бы как начинаете влюбляться. Вы понимаете, что, ну да, вам классно, вам комфортно с этой женщиной, и сердечко начинает трепетать. Причем это взаимно. Вы человечек, который очень ценит взаимность, поэтому вот эта женщина, да, у кого из вас она уже проявилась в вашей жизни, вы очень цените взаимность, поэтому вы будете все так же отдавать самого себя и вкладывать в эти отношения, как вы делали это раньше. Вы очень любите застолья, но я не имею в виду, что пьянки-гулянки вот именно, да. Вы любите застолье, когда это тесный круг людей, когда это те люди, с которыми вам хорошо и комфортно. Это близкие друзья, может быть, это родственники, может быть, коллеги, с которыми есть о чем поговорить, есть что обсудить. Не просто где-то посидеть, потусоваться, да? Хотя, в общем-то, и в кафе вы можете посидеть, да, но опять же это будет такая самая комфортная посиделка, это с близкими людьми, именно душевно близкими людьми. Ну и давайте-ка посмотрим, кому же вы все-таки не даете покоя, мои хорошие. Так, мы сейчас прикроем, чтобы нас не наругал YouTube. Ух ты! Смотрите, я сейчас попытаюсь вам описать женщину, а вы будете, ну, на себя это все переносить и анализировать, есть ли такая женщина в вашем окружении. Это женщина среднего возраста. Это дама, которая, в общем-то, она вами интересуется уже давненько. Но она интересуется, ну, в таких, знаете, в перспективных, длительных целях, если это можно так назвать, да, то есть ей хочется с вами отношений, но отношений серьезных, отношений длительных. Она, скорее всего, блондинка, проиграется, неплохо выглядит, женщина очень душевная, женщина такая комфортная, очень уютная, с ней очень приятно общаться. Вы просто, вот я описываю, а вы думаете, да, вот есть такая, либо нет. И у кого-то это может резонировать, у кого-то нет. Поэтому, ребят, не обижайтесь, да, вы понимаете, в общем-то, все адекватные люди понимают, что это общий расклад. Эта женщина очень работящая. Она вот если делает что-то, она очень качественно делает. Между прочим, вы тоже любите. Вот качество – это ваш конек. Эта женщина вообще, она такая мастерица, довольно неплохо владеет и своей работой, да, вот, ну, в том направлении, кем она работает. И также она может еще, знаете, увлекаться то ли рукоделием, может быть, она вяжет, шьет, ну, вот какие-то у нее такие есть хобби, любимое занятие, да, которые ее такая маленькая отдушина. Эта женщина пережила в своей жизни тоже вранье, да, она начинала свою жизнь с чистого листа в свое время, поэтому она, в общем-то, свободна. К вам она присматривается, потому что вот вы для нее как мужчина с большой буквы. Вы не даете покоя, потому что кроме вас она больше, ну, такого подобного мужчины, да, в своем окружении она не видит. Вот она запала на вас и четенько тогда вот сидит и ждет, когда же вы ее заметите. Она причем может, между прочим, даже как-то за вами подглядывать. Но опять же, у кого-то проиграется из-за угла, может подглядывать, у кого-то в соцсетях, да, у кого-то, может быть, она даже расспрашивает кого-то из ваших знакомых, общих знакомых. Женщина очень такая хозяйственная. Ей так хочется любви, ребят. Между прочим, вот вы на нее еще производите такое впечатление, как мужчина ухоженный, мужчина самодостаточный. Но это не значит, что она охотница за деньгами. Нет, она неплохо зарабатывает. И просто хочется банально любить и быть любимой. Вы ее привлекаете вот как сильный мужчина, как мужчина, за которым можно спрятаться, да, вот та самая каменная стена. Вот почему-то она так решила, она так почувствовала. Может быть, даже энергетически она почувствовала, что вы сильный мужчина. Да, она самодостаточная. Причем, еще такой может быть маленький опознавательный знак, она может
быть ярко одета, у нее может быть яркий макияж, она может быть, знаете, еще могут быть у нее, ну, какие-то вот, я не знаю, там, может быть, много колечек на руках, там, бижутерия, ну, то есть какие-то вот цацки-побрякушки, вот она тоже любит. Ну, в принципе, многие женщины, да, как вороны это любят, но просто вот обращайте внимание. Когда она видит вас, вот как-то вот вы с ней соприкасаетесь, мы не будем опять-таки, да, углубляться, где вы с ней пересекаетесь, потому что у каждого будет по-своему. Она немножко может робеть. Хотя, в общем-то, по жизни она довольно уверенная женщина. Да, она добрая, она классная. Но она до конца не знает, свободно ли ваше сердце. Поэтому вот она немножко так выведывает, она присматривается. И все-таки вот она ждет вашего шага. И среди вас, между прочим, уже есть те, кто понимают, о ком я сейчас говорю, потому что вы тоже в свое время, вы заметили эту женщину, вы отметили, опять же, что она симпатичная, она довольно приятная в общении, она классная, она очень такая, ну, со вкусом одетая, да, ну, то есть на нее взгляд однозначно на ней может остановиться. Поэтому, я думаю, вы с легкостью можете понять, кто эта женщина. У вас были с ней какие-то ситуации, да, могли быть, кстати, еще такой маленький опознавательный знак, с ней могли быть теплые разговоры. Но это немного было, может быть, даже один разговор, может быть, там пара-тройка, да, вы могли говорить о жизни, пусть недолго, но какой-то очень такой теплый разговор был, и вы его должны были тоже запомнить, потому что на душе было хорошо, тепло и комфортно. Вы могли даже подумать, что вот какая интересная женщина, да, очень приятная женщина, с ней, ну, еще болтал и болтал бы, да. То есть почему-то вы ее вот именно как даму своего сердца пока не рассматривали. Но опять-таки, но вы ее заметили. Напишите, ребят, кто уже понимает, о ком я сейчас говорю. У этой женщины может проиграться, что у нее есть маленький сын. Пусть это вас не пугает. Я знаю, вы мне когда-то писали, там некоторые, да, что вот с ребенком, да никогда. Но я вам скажу, что, ну, если вы любите женщину, да, ну, полюбите, допустим, в этом случае, да, вот если так случится, вы полюбите ее ребенка. Понятно, что это не будет любовь такая, как к родному, да, сыну. Но, тем не менее, вы сможете подружиться. Тем более, если он маленький, боже, да это так легко найти общий язык. Главное быть доброжелательным, да, какую-то там, я не знаю, игрушку, машинку подарил, и все, ребенок уже счастлив. Поэтому это тоже такой может быть знак, что у нее может быть сын. Но опять-таки, ребят, это общий расклад. Это не значит, что обязательно сын. Но тоже может проиграться. Либо же она хочет сына. Так тоже может проиграться, ребят. Но об этом вы сможете узнать и понять только когда будете сближаться с этой женщиной. Ну, у кого получится, конечно, да? Мы сейчас посмотрим, что у вас может быть, если все-таки вы ее заметите и начнете действовать. Потрясающе, смотрите. В общем-то, мне показывают, что эта женщина, вот когда вы ее ближе узнаете, если, конечно, захотите узнать, каждый будет решать сам. Эта женщина, в общем-то, из вашей мечты, та, о которой вы мечтали. Вот при ней будет все, весь тот набор качеств, может быть, да, может быть, она будет внешне там фигура, хозяйка вот какая. Вот этот вот весь такой тандем, это будет женщина из вашей мечты. Понятно, что идиллии не бывает нигде, да, где-то там тараканчик да спрятался, но в общем и целом, если брать, но эта женщина, ну реально из ваших снов, может быть, да, из ваших мечтаний. Потому у вас может даже проиграться, если вы захотите, я повторюсь, да, развивать это знакомство. У вас может быть такой очень крепкий, классный тандем. Вы можете проживать вместе, кто захочет жениться, конечно же, да. Но то, что вы полюбите ее, это однозначно. Она давно об этом мечтает, но, конечно же, как женщина порядочная, как женщина скромная, да, на сегодняшний день, ну, скромная женщина, это, наверное, в Красную книгу уже нужно заносить таких.
Поэтому действуйте. Вот если кто из вас понял, у кого резонирует этот расклад, да, поскольку это общий, я постоянно об этом напоминаю, чтобы некоторые из вас мне не писали в очередной раз, что вот у меня такого нет. Ну, ребят, ну это общий расклад, и я думаю, 150 раз не нужно вам об этом говорить. Итак, кто у меня самый стойкий, кто досмотрел это видео до конца, мы сейчас маленький бонус, маленький совет от карт Таро. Ждите судьбоносных перемен. Это то, о чем я говорила. В вашу жизнь придет новая судьбоносная женщина. Ваша жизнь изменится, причем очень кардинально, резко и невзначай. Тогда вы не будете сидеть и думать и гадать, что вот, когда же она у меня изменится. Это будет так неожиданно, что вы не успеете оглянуться. Поэтому то, что вы не будете один, между прочим, это выпадает у нас из расклада в расклад, это факт. Поэтому, мои хорошие, наслаждайтесь пока одиночеством, потому что в вашу жизнь идет судьбоносная женщина. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!